Всем привет! С вами мистер Даня Данилин. И сегодня я вам покажу маленький лесок, где можно ходить только по деревьям. Один бункер, другой секретный бункер и разведывательный штаб. Но еще, если время останется, пойдем в пещерку. Оп! Вон тот лес. Так. Идем туда. А в пещеру мы вот эту сходим. Вот это вот. В этом еще не было. Так. Вот. Запрыгиваем сюда, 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 сюда. И все. Ты уже на первом дереве. А еще можно выше пройти. И все, это на верхушке. Так вот. Сюда. Теперь можно идти сюда. Так. И вот ступеньки. Я их сделал, чтобы можно было еще назад идти. Так вот. Ну и вот еще тут деревья. Ну и там конец. Так. Нет, это дерево мне не нужно. Пойдемте в штаб. В бункер. Путаю я все это. Штаб с бункером. Так. Так, пойдем. Прыгаем с разгона. Хоп. Фух. Так. А вон мой бункер. Так. Так. Еще. Так. Прям сюда. Вниз. Еще плывем. Опять вниз. Плывем. Хоп. Все. Вот. Вот это мой штаб. Так. Вот моя спальня. Вот что у меня есть на руке. Так. Вот отсюда, я в этом мире возвратился вон там. Поэтому можно отсюда понаблюдать за теми, с кем я буду играть по сети. Вот так вот. Хоп. И еще тут есть секретный выход отсюда. Я его сам только недавно заметил. Но все это не я сделал, это так и было. Только вот это вот я тут прокопал, чтобы пройти. Хоп. Так. Ну, пойдемте теперь к секретному штабу. Так. Вон секретный штаб. Да. Оп. Так. Пойдем сюда. Вот идете так. Если вас кто-то преследует из друзей, просто можете оп-оп. И вот так. Хоп, закрыть вон там блоками. Каменными.
а потом вниз. Хоп, хоп. И все, ты вот тут вот. Ну, конечно, я тут еще ничего не построила, а еще просто вот сюда. Оп, и все. Так, а интересно. А сити можно быть? Нет, стой, придется. Ценник, конечно, видно, можно не купать. Так. Теперь я вам покажу секретный штаб. Вон. Но только там еще мне пол нужно сделать камень. И маскировку придать этому штабу. Например, лианами украсть, но я не знаю, как это. Они не добываются. Если только в творческом взять, а это нечестно. Ну так, вон вход. Поп-поп-поп. Идем сюда. Сюда. Ну, я что-то нажала, не прыгнул. Так. Зайдем сюда. Так. Оп. Все, прыгнул. Так. Идем сюда. Оп, оп. Оп. Вот тут надо перепрыгнуть. Оп. Блин, там надо лучше наставить. Так, мы уже тут до утра. Вот, когда я начал снимать. Ночь была, а сейчас это утро. Оп. Блин. Черт. Так. Ну, скоро там будем. Оп, оп. Оп, оп, сюда, сюда, сюда. Сюда, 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 сюда. И вот так. Вот. И что-то... Ой-ой-ой. Ну, тут у меня просто секретный проход. Нужно его заделать будет. А там, а тут можно просмотреть все. Ну все, я вам показал все, что у меня тут есть. Теперь пойдемте в пещеру. Так, а мне надо добыть железо, а то у меня ничуть железа не было. Так, ну я тут что. Что ж, пойдемте вниз. Ничего себе. Оп. Ничего себе, как тут железа много. Так. Шесть. Угля у меня там полно. Сразу лава прям.
Так, пойдемте вот сюда. Нет, я потом туда пойду. Когда факелы сделаю, стены много. Уже лава. Так. Так, тут тупик. Давайте закроем лаву. Там внизу алмазы могут быть. Так. Так. Ну все. Тут ничего нету больше. Так. Нет, я тут было хочу. Ладно уж, пойдем в один туннельчик. Ну все. Давайте, желаю всем удачи. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки, нажимайте на колокольчики. А еще я вам рекомендую подписываться на канал Мистер Тёма Сергеев. У него нет картинки там. Мы с ним снимались в некоторых видео по Майнкрафту. И посмотреть и прослушать видео «Я шоколадный заяц». Ну все, давайте. Всем удачи.